Всем привет! С вами снова команда компании Аверсагра. Меня зовут Евгений. Мы приехали в Николаевскую область специально вот после уборки, чтобы отснять, как работают э, наши очистители ряда, нашего производства, на сейв Green Plains. А здесь установлены классические очистители ряда. Они установлены в плавающем режиме. Мы вот после монтажа выехали в поле поснимаем для вас работу в разных режимах, потому что соломы очень много, попробуем их поставить сразу чуть-чуть заглубиток, возможно еще поставим на максимальные на максимальное заглубление поставим покажем как вам работа как оно все работает и самое главное результат подписывайтесь на наш канал пишите в комментариях какую севку вы бы хотели увидеть видео с нашими очистителями возможно какую селку на модернизацию чикен трекерами сочники наши установить пишите обязательно в комментарии подписывайтесь на нас спасибо вам большое что вы нас смотрите что вы нас выбираете очень прекрасная погода правда жарко но приятного просмотра давайте смотреть просто такие кучи соломы просто откидывает очистители рада от компании «Версата» замечательно. Проехали туда обратно Селкой, Хочу вам поделиться результатами. Вот очистители ряда работают. Вот колея от очистителя ряда. Как бы вот, смотрите, какие кучи. Оно в сторону убирает. Вот. По желанию клиента будем еще сильнее их заглублять. Сейчас они не на самый минимум опущены. Работают они в плавающем режиме. Вот такая вот картина на поле с нашими чистителями селкой Гриб Хочу, кстати, заметить, вот шел день, где, конечно, такие волки видно. Но вот бывает попадаются вот такие огромные. Очистители а в сторону кинули. Да, конечно, тут вот шелуха это обратно попала, но тем не менее, как бы чиститель ряда здесь свою работу выполнил. Убрал вот так же самое мы видим. Вот большой скинул, а, да, тут очень много пожнивных рашки. Вот. Но сейчас заглубим их еще сильнее, посмотрим, что оно будет. Покажем вам еще один вариант работы с ними. Естественно, весной их можно будет поднять чтобы они либо вообще не участвовали в работе, либо участвовали минимально, только убирали, потому что не борозду не делали. Минимальное положение ставим. давайте посмотрим результат работы очистителей ряда по довольно таки сухому грунту на самом опущенном варианте до да влаги достал ну как не сильно тут еле еле совсем капелька но есть о вот, вот это вам результат Первый вопрос, который вам приходит, наверное, почему рядок прикрыт соломой. Если обратите внимание, сзади еще идет култер и сочники, которые на ну, при движении в любом случае накидывают чуть-чуть обратно. Но тем не менее, тем не менее, это даст все равно возможность сочнику посеять более равномерно. а сам очиститель ряда довольно таки простая конструкция выполненные левой и правой это классически также делаем с акулим зубом акулий зуб с бандажом система довольно таки простая это крепление на кронштейн на котором крепится кутер тут предусмотрена установка очистителей ряда Регулировка их, они в плавающем режиме работают, регулировка их осуществляется путем, если закрутить вот этот болт на максимум, как здесь видите, это самое нижнее положение их работы. Если выкручивать, соответственно, он будет упираться. Очистители ряда с кожухом дополнительным, чтобы сюда не попадала всякая гадость. Подшипники здесь, как всегда, мы ставим закрытые, необслуживаемые. Также поставили здесь доводницу. На всякий случай вдруг придется поменять подшипник вам когда-то через какое-то энное количество гектаров. Кстати, ступится еще с дополнительным пыльником. Не знаю, там видно, не видно, вот дополнительный пыльник поставили. Доводница вдруг в хозяйстве будет нужный подшипник, но он будет обслуживаемый. Мы предусмотрели место, чтобы вы могли смазывать его регулярно. Ну а диск толщиной 10 миллиметров также хочу вам напомнить э, за то, что наша компания производит очистители ряда э, с возможностью получить госкомпенсацию, если вы выберете нас в качестве поставщика вот этой опции на вашу сейлку. Э, всем спасибо вам, пока, пока, до новых встреч.